Здравствуйте, дорогие рукодельницы! Рада приветствовать вас на своем канале. Сегодня я хочу показать свой новый процесс. То есть он не совсем новый, это очередной долгострой. Вообще долгострой из всех, которые можно только придумать. Я решила, что надо бы вернуться и его дошить. Это набор, как вот видно по органайзеру, от Чаривной Мыти. Сейчас под звук фанфара я вам это дело все покажу. Оно большое, красивое. Сейчас мы снимем пяльца. Очень плохо держится в этих куснапах. Канва толстая, накрахмаленная. Вот. Смотрите, что мы имеем. Та-да-дам. Это моя Брунечка. Точная копия. То есть я, когда увидела этот набор, мы тогда только купили собаку, я поняла, что я должна ее вышить. Набор огромный. То есть я не знаю, сейчас будем смотреть схему, и может я найду какой размер. Ну, то есть видите, она легла на весь стол. Это собаченция. Вышивать я ее начала, я вам сейчас скажу. У меня младший сын пошел в школу. Первый класс, то есть ему было 6 лет, извиняюсь, ему было 6 лет. Сейчас он учится, у меня закончил 6-й, то есть 6 лет, да, 6 лет, это я начала, 6 лет назад я начала, это или не 6, или 5. Ой-ой-ой, сейчас мы разберем, не, по-моему, 5 лет. 5 лет я вышиваю эту собаку. То есть, в принципе, на самом деле, ничего такого сложного. То есть, все это я вышила очень быстро. А вот последние года 3 она у меня просто лежала. Я, видно, настолько устала, мне стало скучно. Я вообще не люблю отшивать такие работы вот громоздкие, когда вот одна собака или там что-то такое. То есть я люблю, когда много мелких деталей. Мне так интереснее, я перехожу от детали к детали, и то есть как бы это все интересно, и процесс хорошо идет. А вот у меня получается, что прошлый процесс с собакой, что этот процесс с собакой такие затяжные. Я думаю, что именно из-за того, что то есть, ну, мне скучно, мне просто становится скучно. И когда еще собака не была вышита, котята не были вышиты, мне еще хотелось это все увидеть. Ну, когда я это все вышила, я ужасно, мне стало грустно это все вышивать, потому что дальше фон. Фон и ничего. Так, что мы имеем? Мы имеем схему. Вот, смотрите, я тут даже участвовала с этой собакой в каких-то подсчетах. Я уже даже и не помню, в каких именно. Ключ. Значит, мне не нравится очень схема. Во-первых, она на глянцевой бумаге. Это уже, то есть мне приходится зачеркивать ручкой, потому что карандаш по ней не пишет. Я пыталась сделать скан цветной. Скан тоже идет на глянцевой бумаге. Поэтому, вот видите, вот работы какие есть у Чаривной Мыти. Поэтому я все-таки осталась на этой оригинальной схеме и зачеркиваю ручкой. Смотрите, какие красивые цветы. Я даже не видела их тут раньше, не обращала внимания, не рассматривала. И вот, очень красивые. Что я могу сказать? Во-первых, во-вторых, она еще очень мелкая. Сейчас мне вышивать очень тяжело. Раньше я этого не замечала по схеме, что она такая мелкая, потому что я всегда вышивала на станке. И то есть на станке я вышиваю, схема лежит у меня перед глазами, я зачеркиваю, как бы я не обращала внимания. Сейчас я вышиваю на пяльцах, схема у меня на диване, то есть и я реально, когда вот, допустим, схему опускаю вниз на диван куда-то, я не вижу вот тех значков. То есть мне приходится каждый раз поднимать. То есть видите, насколько она вообще мелкая. Здесь все. Очень мелкая схема. То есть я этого всего не вижу, мне приходится, допустим, там зачеркивать и поднимать. Плюс еще минус схемы какой. Я думала сейчас начать вышивать парковкой, так как я ее освоила, и мне так хорошенечко легко идет, когда скучно. Но здесь не получается парковка, потому что здесь не видно разграничений на 10 клеточек. То есть они есть, вот видите, вот я их сама разметила, но их тут не видно.
И это просто невозможно. То есть мучиться я уже так не хочу. Поэтому вот я начала сейчас вышивать. Я просто вышиваю по цветам. Вот я иду один вышила цвет, второй. Сейчас вот буду вышивать этот малиновый и так далее. То есть я просто пойду по цветам. Потому что как бы мучаться, мало того, что она мелкая, плюс еще не видно разграничения на 10 клеточек, я так не хочу. Вот, кстати, по сравнению с прошлой работой, в чем здесь плюс? То есть работа тоже идет на 16 канве. Ой, не на 16, извините, на 14. Но посмотрите, здесь идет зашивка везде в 3 нитки. То есть она вся идет в 3 нитки. И получается, это все не просвечивается. То есть собака, она хорошо зашитая, нет вот этих просветов, которые у меня на собаке от Панны. Так, сейчас я попробую развернуть еще раз схему и посмотреть, есть ли тут какие-то советы по вышиванию. Мы все вышиваем в 3 нити, чуть-чуть в 2 идет. Еще какой плюс? Плюс в том, что здесь нитки Анкор. Большое спасибо дорогой фирме Чарівна Мить, которая является отечественным производителем, что они не поскупились, не сделали удешевление своего набора за счет отечественных ниток, а положили нитки Анкор. Потому что все-таки качество, вот тоже как и тот долгострой, у меня собака от Панны, получается, 4 года, это и 5. Здесь как было, так и осталось. Нигде ничего не замахрилось, нигде ничего не побледнело. То есть какие нитки были, такие и остались. В отличие от Панны и их ниток гамма. Вот. Что еще хочу рассказать? Сейчас покажу ниточки. Так, а где мои ниточки? Куда я их положила? Они внизу, под собакой. Был единственный минус, единственное огорчение. Вот этого 3-го номера производитель не положил. То есть им отшивался весь ковер. Вот. Но, видно, как бы что-то там, я не знаю, у них случилось. То есть производитель положил буквально пару пасмочек. А нужно было большое, довольно-таки хорошее количество ниток. Я, конечно, так как это, слава богу, Анкор, я спокойно пошла в магазин, показала продавцу. Продавец сразу сказала: это номер такой-то. И дала мне их. То есть, как бы, в принципе, я не могу сказать, что я была очень сильно расстроена. Мне не очень также нравится здесь органайзер, потому что здесь нитки навешаны с 2 сторон. Видите, и с этой стороны, и с этой стороны. То есть я люблю, допустим, я здесь сняла, вытащила вот это, да, а остаток повесить на эту сторону, напротив. Я потом отсюда беру, дошила и опять отсюда беру. А здесь получается и тут. Плюс он как-то у меня что-то порвался. Вот какой-то номер 10. А что же это у меня за номер 10? Что это у меня тут получается? Это черные нитки. Да, они у меня отдельно лежат. Черные нитки. А это получается ниточки, вот, которые идут отсюда. 3. Это я мне положила их. Ну, я надеюсь, что здесь у меня казусов не будет, что здесь у меня всего хватит. Вот я заправила ниточки, вообще чудесные. Мне, кстати, вот сколько я вышиваю, мне очень нравится вот сочетание. Часто очень в Dimensions такое есть. И вот здесь я обретаю. Мне очень нравится сочетание черного с зеленым. Очень красиво смотрится. Ой, почему мы не наводим резкость? Хотела вам показать. Оно не показывается. Извините. Ну вот, так хочется. Вот так. Ой-ой-ой. Нет, все равно не хочет фокусироваться. Еле-еле. Не получается у нас сфокусироваться. Ну вот мне очень нравится вышивать, когда сочетание черные и зеленые нитки. Классно получается. Очень хороший эффект получается на самой вышивке, вот на листьях здесь. То есть я вчера начала вышивать, вышила вот такой кусочек. Ой, кстати, еще вам сейчас расскажу. У меня есть одна техника вышивания. Первый раз я ее как-то, она сама мне в голову пришла, когда я вышивала от Dimensions Afternoon Tea, чаепитие, когда 2 девочки пьют чай.
Там было тоже такое смешение цветов, они как-то так вот вроде жалко нитку обрезать. Вы знаете, вот когда, допустим, идет, ну так вот виляет цвет, виляет. То есть он не прерывается. Ну, вот это вот виляние, так как я парковкой тогда еще не вышивала, и я боялась ошибиться. И что я сделала? Я взяла простой карандаш, очень тоненький, вот такой, который механический. И я взяла на самой канве, вот если вы здесь посмотрите, я вот так вот сделала, где эти крестики должны быть. То есть я так чик-чик-чик-чик одним цветом всем прошла, и потом, не глядя в схему, я по вот этим вот линиям, вот смотрите, сейчас мы попробуем опять сфокусироваться, что-то мне сегодня не хочет. Ой, как нет, не хочет. Вот, видите? Вот таким вот образом я расчерчивала и вышивала, расчерчивала и вышивала. Вроде бы вначале кажется, что ой, на это время тратить. Но вы знаете, я хочу сказать, если вы не вышиваете работу парковкой, то я хочу сказать, что это очень быстро. Работа идет быстро, совершенно спокойно, потому что вы один раз смотрите и это все расчерчиваете по клеточкам, а потом быстренько-быстренько зашиваете крестиками. В этой работе я, когда стала вышивать ее, вот вчера взяла, вот мне прямо, я сам по себе вспомнился этот способ. Вот мне захотелось взять карандаш и опять расчертить. То есть насчет карандаша, если кто-то скажет, там, ой, так нельзя, там, ну вот я несколько работ сшивала, что автонти, что там еще какие-то в этой технике. Ничего нету, то есть карандаш, я не знаю, там смывается, не смывается, его совершенно не видно под крестиками. То есть под белый я, конечно же, этого не делаю, потому что это, ну, нельзя этого делать под белый цвет, даже если карандаш хорошо смывается, потому что белый цвет все равно запачкается. А когда такие темные, то есть он очень легко вот, смывается этой, если ошиблась или что-то не так, резиночкой хорошо стирается. То есть почему я советую это делать только механическими карандашами, если вдруг кто-то захочет попробовать. Или на таком карандаше, то есть попробовать его на каком-то таком кусочке, чтобы он стирался резинкой. Потому что есть карандаши, которые очень жесткие, и они резинкой не стираются. И если вы ошибетесь, и вам нужно будет переделать вот эту разметочку, то резинкой вы просто разотрете грязь, это будет ужас, кошмар, работа, то есть как ее там стирать и что с ней делать. То есть этого делать категорически нельзя, должен быть только мягкий карандаш. То есть это вот, кстати, как один из способов облегчить себе работу, особенно в таких сложных дизайнах, где ты берешь один цвет, тебе хочется вышивать, но он весь так виляет, непонятно куда уходит, и чтобы не ошибиться в схеме. То есть мне, кстати, очень нравится этот способ. Я сейчас, когда взяла эту собаку, сама про него вспомнила и была очень-очень рада. Вот. Ну что, я думаю, что на этом все. Боже, ну как же она похожа на мою собаку. Я поставлю фотографию своей собаки в конце видео. Посмотрите на мою Бруни. Вроде так все рассказала. Вроде буду вышивать дальше. Я не знаю, как бы вы напишите, хотите ли вы видеть этот процесс как бы отдельным видео или его вставлять во влоги как-то, потому что, в принципе, тут уже дальше ничего такого суперинтересного нет. Здесь будет вот эта пальма цветок, а здесь будет камин. То есть как бы ничего сверхъестественного. То есть я не знаю, делать мне видео, не делать. Ну, посмотрим, что вы скажете. Может, я просто буду кусочками вставлять в какие-то влоги. Не знаю, достойна ли эта собака на отдельные видео. Вот на этом мы, наверное, сегодня и закончим. Спасибо всем, кто посмотрел это видео. Спасибо большое за лайки. Спасибо большое за дизлайки. Такие теперь тоже есть на моем канале. Огромное спасибо за комментарии. До новых встреч. Скоро увидимся. Пока. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focus EOU. Ooh.